Здравия, мои дорогие зрители и читатели! Сегодня я прочитаю для вас стихотворение, написанное в 2011 году. Оно называется «Синие волосы из темноты». Синие волосы из темноты мне показались в тоске звездной ночи. Нет, не сбываются вовсе мечты, если бежишь напролом, что есть мочи. В небе ночном ты другая совсем, звезды на ниточках, словно игрушки, вешаешь ты среди звездных систем, сонной щекою касаясь подушки. Ясен твой взгляд, и свободна душа вертится, будто родная планета. Крутится шар голубой, не спеша. Ночь убегает в объятья рассвета. Ну так беги же в объятья мои, если рассветом мой дух обернется, если живет этот мир для любви, если любовь в твоем сердце проснется. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. «Синие волосы из темноты».